Дорогие друзья, ребята, я вас приветствую в этом удивительном субботнем дне. Сегодня день фиолетовый, день символизирует силу и защиту. Всем желаю в этот день исключительно силы и защиты, силы внутренней, силы внешней защиты внутри и снаружи. Друзья, у меня 60 какой-то 9-й день флешмоба по отживаниям завершен. Сделал 110 раз за 2 подхода, 70 и 40. Вчера отснял, но не выкладывал, занимался с семьей. Вот, проводил день с семьей. Очень приятно все так прошло. Мне очень нравится. Я очень доволен. Но снимал. Как-то так получилось, что начал развязывать кармический узел. И все само собой, как-то без слов, прям молча. Молча, друзья, представляете? Молча, блин, там даже не надо было ничего говорить. Вам хорошего дня, прекрасного настроения. Вчерашнее видео тоже сейчас доложу. Так что люблю вас. Любите свои семьи, матерей, отцов, детей, сестер, братьев, друзья. Это то, что имеет важность в этой жизни. Все остальное, оно временно, друзья, временно. На связи.